Сегодня метет. Здравствуйте, мои дорогие. Несколько дней я уже лежу в постели, принимаю лекарства и уколы. Вот. Но сегодня я уже поднялась, вроде бы мне немного лучше. Решила показать, что на улице. Ну, через окно, конечно. Я еще, слаба, чтобы выйти на улицу. Метет, ветер страшный, было штормовое предупреждение, 30 метров в секунду. Вот. И порывы, вот нету, потом порыв такой, что застилает полностью. Температура всего -4 мороза. Вон моя тепличка, где мои курочки. Я их не видела уже сегодня, наверное, 5-й день. Муж ходит, управляется. Я здорово приболела. Походу, это был грипп или, был, есть. Потому что не помогают никакие лекарства. Даже уколы, вот антибиотики начали колоть. Не больно-то они действуют. Такие дела. Скорее бы весна уже и тепло, чтобы травка. В общем, тяжело лежать, но встать еще пока не могу. Смотрю, что еще делать. Смотрю видосы, которые выходят. Всем большое спасибо. Это такая поддержка, что я могу хотя бы общаться таким образом с людьми. Целый день одна, муж на работе, по делам. В общем, вот такой бессмысленный ролик выложу, просто чтобы меня не забыли. А то боюсь потерять своих зрителей, которых с таким трудом находила. В общем, извините меня за такое качество. И, в общем, вот грязное стекло, но это снаружи. Уже весной буду мыть окна. Сейчас то, что есть. Мышка моя, как всегда, со мной. Мы с ней вместе смотрим в окно. Ой. Уже вечер. Температура все увеличивается. Уже показывает минус. Сейчас покажу. Видно вам, нет? Минус 1,7 градуса. То есть потеплело. Но метет по-прежнему. Хочется очень на улицу уже. Конечно, в такой ветер, извините, конечно, мне не выйти пока еще. Да, мышенька? Тебе везет, ты бегала уже на улочку. Что ты там увидела, кися? Всем спасибо. Пишут мне люди все: выздоравливаю, выздоравливаю. Конечно, я выздоровлю. Спасибо большое вам за поддержку, за пожелания. Я поднимусь и обязательно сделаю какое-нибудь очень интересное видео. С каким-нибудь, может, рукоделием или продолжение ремонта, возможно, будет. Сейчас все остановилось, потому что мы позвонили мастеру, что ему небезопасно находиться в помещении со мной. Я думаю, что это все-таки грипп. Вот. Да и мне тяжело, если бы он здесь ковырялся, шумел. Спасибо, ребята, всем. Пока-пока.